О, 29, опять 30 подходит. Ну ё-моё. Дымок из трубы. Да, холодно что-то. Проверим. О, сколько снега на крыше. Да, навалило. Даже и дороги не видать там. Ладно. Раз, два, три. О, елку видать, дорогу видать. Все хорошо. Что на крыше хорошо, то на земле не очень. Ух, трактор приходил. Все мне тут выгреб. Вот трактор. Хорошо так стало. Чистенько, все опрятно. Ялочка. Дымок идет, солнце встало. Всем привет, дорогие друзья и товарищи. В общем-то, не могу я больше дома-то сидеть. На улице мороз. Надоело уже, который день, все равно холод. Ладно, охота в лес. Я сейчас зайду домой, чайку маленько попью, отстыну, высохну и пойду в лес. Возьму лыжи и попру. Хотя бы просто прогуляться, посмотреть, что там. По дельфины трещат. Но морозов-то сильно нету. Ну ладно, давайте, буду снимать. Трактор-то что-то вспотел. Так, мой любимый шиповничек. Нынче что-то я все на шиповнике сижу. Все шиповник чаще пью. А так чай, как шиповник, Иван-чай, просто чай из лесных трав. Там разный этот душица, там зверобой, там что да. Так, ну я думаю, все, наверное, достаточно, даже, наверное, лишка маленько. Так, заливаем кипяточком. Так, порядок. Крышечку. О, маленько уже даже запах остался. Так, все, ладно. Собираемся, идем. Фух. Ладно, вот я тут уже ходил. А то если бы я шел бы в цело, я бы упрел тут, конечно. Ладно. Идем. Да, зимушка, зима в полном разгаре. Ничего, идем. Что-то мороз-то не трескучий. Деревья молчат. Обычно мороз такой. Придешь, оно все трещит в лесу. Ну ладно, сейчас это. Оно обычно под утро трещит-то и с утра рано. Когда вон там за 30 градусов. Ладно, все, идем. Так, Ритка там носится за кем-то. Впереди сейчас спуск будет. Не знаю. Наверное, лыжи я там сниму, конечно же. Если я пойду в лыжах, то я на этом спуске и останусь. Где-нибудь на дереве. На ближайшем. Так. Сюда. Поворот. Все, входим в лес. А, какая сказка. Вот это январская сказка. Январская сказка. Ладно. Идем дальше.
Все, тут-то уже лыжи. Вон тихонько, видите, покатили. А там-то, я думаю, будет вообще капец. Да не, я там, конечно же, их сейчас сниму. Тут-то уже конкретно сейчас спуск начнется. Вон он туда к низу. Вон он туда к низу. Это моя тропа туда уходит. Дальше там речка, через речку мост. Вот обычно я до сюда дошел, лыжи снял. И все, дальше пойдем. Шел, запнулся. Раз такой отрез. Ну, смотрю, да оно ровнёхонько. Для меня это самое то. Я сейчас его... Так, дровишки. Сюда. Да. Вот это. Ломаем. Ручки-то сразу прихватывать. Ладно. Так. Спички есть, огонь будет. Спички есть, огонь будет. Хорошо. Давай, родимый, я тебе еще. О, родной, сейчас разгорится. Вот. Так, разводим костер. Можно и капюшончик снять. Сейчас будет теплее, комфортнее. Так. Повыше. Во, с огоньком-то веселее. Опа. Америка и Европа. А где у меня Ритка? Где-то бегает. Мне вполне нравится. Порядок. Варежки, знаете, для чего нужны? Не руки греть. Вот так ее ложишь одну. Вот так вторую. И опа. Хорошо. Тепло, комфортно. А главное лес. Тишина. Чай. Где он у меня там, чаек? Чаек сегодня у нас шиповник. Опа. Шиповничек сегодня.
хорошо. Да и только. Глухозимье, чё? Делать нечего. Думаешь, хоть вот в лес сходишь, отдохнешь. Хотя и не устал особо-то. Дома работа. Ну, домашняя работа она заколебала. Думаю, пойду в лес схожу. Тут, конечно, можно и на пасеку идти через речку, через поле, через овраг, через поле, через просеку налево и будет пасека. Но, блин, по таким сугробам уже не знаю. Это надо отдельно день брать и целый день туда шуровать. Ну ничего, там пар-то идет. Конкретный. Конкретный. Ладно, сейчас чайку попью, посижу. Ритки-то у меня хоть радость, она улетела, вон носится. И не видать вовсе. О, хорошо. У меня же есть сладенькое. Как я забыл-то? Вообще забыл. У меня же есть конфетки. Опа. Будем чай с конфетами пить. Айка. Тут-то ничего, наверху такой пар идет от костра. Ну ладно, ничего. И сходил, развеялся. Чаю попил. Стер пожег. Погода солнечная, морозная. У костра-то тепло. Хорошо греет. А так отходишь от костра, так сразу такой мороз. Но когда движешься, работаешь, оно холода нет. Жарко. Еще одну съем и все, а больше нельзя. Вдруг потолстею. Это вам не дома на диване. Конфеты есть. Тут 5 раз вкуснее с чаем. Скорее бы весна. Там из леса-то вылазить не будем. Целыми днями в лесу. То чага, то ягоды, то грибы, то ловушки на пчел, то пасека. Дел не в проворот. Ждем, ждем. А если еще и нынче нас будет, тогда еще и больше повезет. По нас то каракат, как по асфальту идет. Чагу рубишь, снега нету на нас, но вся чага наверх падает, ее всю видно. Супер-пупер. Так что, ну это все от погоды зависит. Если нас будет, чагу мы хорошо пособираем. Нам по 300, по 400 килограмм за день выходило. А если нас-то не будет, тогда уж извините. Чаги не очень много будет. Но будет. Посмотрим. Не будем загадывать вперед, как Бог приведет. Ну а я, ладно,
чайку попил, костерок пожег. Буду собираться. Сейчас в гору сил накопился, чаю напился, сил набрался. Сейчас как в гору дам. Все на горе. Благодать. О, хорошо, хорошо. Телефон опять не взял. Да и наплевать. О, еще одна есть. Это дело я не пропущу. Оп. И нету. Ладно, буду собираться. Давайте, всем пока, всем здоровья, удачи, любите друг друга. Давайте всего всем самого доброго, всего самого хорошего. Пока-пока. Буду тут все тихонько собирать. Это все в рюкзак, лыжи на плечо и в гору. Костерок сейчас еще маленько посижу, догорит. Маленько догорит и пойду. Давайте. Всем пока. Всем удачи. До новых встреч.